Це моя, це моя оцінка, але ж може бути і 100-150 і 150 тисяч. Тобто дуже багато людей виїхало, І хто хтось на автівку виїхав, хтось з поїздом. А от я, наприклад, в мене там залишилася жінка, і родина там, і скільки наспівається. За нами йде е, полювання. І ну, що, ми вимушені тут приїхати, але ж немає ні грошей, тому що банки не працюють. Не, ми втратили, багато, багато з нас втратили свій бізнес, е, житло і все інше. Тобто ми тут знаходимося е, як біженці, але ми не біженці. Ми не, не маємо ніяких прав, ми е, е, тут ну, ніхто. Ми приїхали до того, щоб сказати, що е, нам, потрібна, нам потрібна допомога зараз, саме зараз, потрібна допомога в, в влаштуванні наступу, тому, тому що ми не можемо нічого зробити самі, тобто немає нічого. Але ж окрім е, е, допомоги, ми вимагаємо е, негайної зміни е, керівництва погра... е, прикордонної служби, яка пропустила терористів до території України. І е, негайного е, прискорення антитерористичної праці, щоб цей кошмар завершився. Еще одно из требований – это привлечь иностранных специалистов, которые специализируются на освобождении заложников. Вопрос этот в Украине не поднимается. Заложники сотнями находятся в лапах боевиков, в лапах террористов. И почему-то сейчас никак правительство не реагирует на этот месседж. Мы поддерживаем антитеррористическую операцию и просим ее ускорить провести наиболее эффективно. Мы считаем, что до сих пор ее еще не было. Это для нас не антитеррористическая операция. Только когда начали убивать боевиков, это был ее первый этап, но этого недостаточно. Нужно убирать доноров, сепаратистов и террористов, которые в том числе в Верховной Радио копались. Нужно убирать тех людей, которые занимая, будучи чиновниками в Домецке, в настоящий момент, получая зарплату из бюджета, а также тех работников милиции, прокуратуры, службы безопасности Украины, которые получают зарплату за счет наших налогов отчислений и подрывают государство, уничтожают Украину, поддерживают создание террористической организации под названием Донецкая Народная Республика и просто-напросто способствуют убийствам, похищениям, мародерствам и прочим особо тяжким преступлениям. Мы считаем, что антитеррористическая операция это в том числе и соответствующая реакция на преступления этих людей. Не только убийство наемников из Чечни и Осетии и так далее, но также и с суровое наказание, согласно уголовного кодекса, за содействие террористическим действиям. В том числе, если вы в курсе, у нас целый большой состав людей абсолютно откровенно объявили себя представителями правительства, так называемой Донецкой Народной Республики, уже в тот момент, когда наше государство, Генеральная прокуратура, если не ошибаюсь, объявила, что это террористическая организация. Таким образом, эти действующие преподаватели государственных вузов Украины, эти действующие чиновники Донецкие, и многие другие лица, а также офицеры, они же все еще офицеры получают, милиции, Пилиции, Украины, присягали на верность Украины, Все эти люди, они объявили себя членами правительства, террористической организации. Я еще раз оцениваю это как признание э, в том, что люди совершили, это как явка с повинной. Совершили участие в органи... как организаторы в террористических действиях. Причем коллективно. Коллективно, да. Я это считаю, это... что все они должны вот в таким же составом, как было заявлено, независимо от того, что через два дня... А некоторые из них отказались от этих поступков, Они Вне зависимости, на момент, когда они объявили себя членами правительства, они уже знали, что это туристическая организация официально. Однако они с этим согласились. Все эти люди в том числе те, которые сейчас уже отказываются от участия, но уже раньше, знаете, из песни слов не выкинешь. Эти все люди должны полным составом отправиться на скамью подсудимых. Это, наверное, не только я так считаю, да, господа? Нет, это, все так все я так считаю. Все так считают. Мы для этого и собрались. Это участники убийств. Если мы не извлечем как страна, как граждане уроков из того, что произошло, это будет незатухающий очаг терроризма и сепаратизма на, на всю нашу оставшуюся жизнь. Мы должны извлечь уроки. Мы должны прекратить существование в Донецком национальном университете, очага сепаратизма, и всех этих общественных организаций, так называемых Донецкой Республика и прочее, всех этих э, хряковых, как явления всех этих людей, псевдоученых, псевдодеятелей Сек секрет науки. Секретарей горосполкома и так далее, те, которые Чиновников, реально да, они реально принимают. Как минимум, да. как минимум мы, да. мы должны на их все на всю жизнь отстранить от права государственной должности иметь. Наше государство называется. Украина. Его они отрицают, они его уничтожают. Таковы их убеждения. Эти убеждения противоречат исполнению ими каких-либо обязанностей, как работников, госслужащих в государстве Украины. Пусть они работают в Донецкой Народной Республике или в России, или в Уругвае, но не в любой стране Украины. Вокзал России. Голосовали, это их личное дело. Подбавляют украинского граждана, граждан, так они не згодні бути гражданами Украины. А на чего я повинен? Также мы просим, чтобы обратили внимание на существование нас как переселенцев, как беженцев. Хотя бы какое-то временное жилье нам предоставляли, хотя бы какие-то помощи оказывали тем детям, которые сейчас переходят, не могут сдать ЗНО, не могут учиться дальше. В том же славянском педагогическом, в том же Донецком национальном, вынуждены уезжать. Люди не могут перевестись. Для крымчан созданы условия, насколько я знаю, для более простого перехода на э, обучение в других городах. Наши студенты ничем не хуже. Им тоже нужно помочь перейти из горячих точек, вот до тех пор, пока антитеррористическая операция Моя не окончена, перейти в нормальные... Племянница, племянница закончила 11 класс, что делать? Вот что делать сейчас? Ни ну, одного ничего. Ей надо поступать в институт, она не может ничего сделать. Я от себя добавлю, я координатор переселения, так сказать, Луганчан-Дончан. Уже сотни, сотни людей на территории Киева есть. Статистику государство не ведет. Почему-то ведем ее мы. Да, и есть и маленькие дети. Это очень много маленьких детей от двух лет до 16 лет. Ноль. Вот я вот здесь без денег. Дальше что? А пенсии, как мы будем А пенсии, кстати, тоже. То же самое.